Привет, ребята, опять у меня по-прежнему Заударя. В руках у меня укулеле, а это значит, что это новый разбор на укулеле. И шок-контент. Впервые на моем канале мы будем разбирать с вами зарубежную песню. Ocean Eyes не считается, потому что мы там больше играли, типа, ну, вот так вот, по красоте, чтобы был какой-то фон. Если вы не смотрели до сих пор этот разбор, вот сейчас появилась ссылка, обязательно посмотри. Я про то, что сегодня мы прям будем полноценно играть зарубежную песню, прям ее разбирать, прям как обычно мы делаем русскоязычные песни, вот то же самое сегодня будет зарубежной. И сегодня мы с вами будем учить песню Дункана Лоуренс под названием «Аркада». Скажу честно, я очень переживаю, потому что мой английский вообще very bad. Поэтому я надеюсь на вашу поддержку. Если вы мне напишете, скажете, что все хорошо, Дарь, не переживай, я все понял, как это играть. Можешь дальше продолжать разбирать англоязычные песни. Ну а сейчас, бери укулеле в руки и погнали учиться. И вот как оно у тебя будет выглядеть. Учиться играть. По сути, песня не сложная, у нас единственная какая-то солянка из аккордов, как раз с аккордов сейчас и начнем. Первый аккорд, аккорд ЕМ, мы зажимаем с вами первую струну на втором ладу, затем вторую струну на третьем ладу и третью струну на четвертом. Следующий аккорд, аккорд G, мы зажимаем с вами третью и первую струну на втором ладу, а вторую на третьем. Далее у нас с вами идет аккорд С, мы зажимаем первую струну на третьем ладу. Следующий аккорд, аккорд фа, зажимаем с вами вторую струну на первом ладу, а четвертую струну на втором. Далее у нас с вами идет аккорд АМ, мы оставляем просто четвертую струну на втором ладу. И последний аккорд, аккорд ДМ, мы зажимаем с вами также четвертую струну на втором ладу, далее вторую струну на первом ладу и третью струну на втором ладу. Смотрите, тут просто почему такая солянка с аккордов. В куплете, в переходе, в припеве всегда разные аккорды, поэтому всегда обращайте, что мы где там что играем. Так, давай еще раз повторим, какие у нас все-таки есть аккорды. ЕМ, ДЖИ, СЕ, ФА, АМ, ДМ. С аккордами более-менее понятно. И поэтому этот аккорд мы ставим следующим образом. Пепа, что у тебя там такое? Это же мой интерактивный сборник по укулеле для начинающих и продолжающих, где написана вся нужная тебе информация без лишней воды и в виде картинок. Ну а если навести телефон на QR-код, то откроется видео по данной теме. Вся подробная информация по содержанию и как его приобрести по ссылке в описании. Разбор на укулеле. Песня у нас начинается со вступления. В вступлении играем аккорд фа, джи, ЕМ и снова фа. Здесь как бы есть такой распев, типа ля-ля-ля-ля-ля. Там мы будем играть с вами один удар вниз на один аккорд. И еще раз. Вот такое вот у нас небольшое вступление. Далее у нас с вами начинается первый куплет. Мы его также продолжаем играть один удар вниз на один аккорд. Давай прям со словами. Broken heart is better. I'm still sick, fielded, la-la, crexed, lost, complete, down, and peace of them. Carry it, carry it, carry it home. I am afraid of all I am. My mind and feel like further land. See me reading inside my head. Please carry me, carry me, carry me at home. Вот таким вот образом мы с вами поем первый куплетик. О, заценили мой англичанский? Потрясающе, very beautiful. Дальше у нас с вами идет какое-то развитие, переходик, скажем так. Тут есть несколько вариантов, как вы можете его сыграть. Также продолжать играть один удар вниз на один аккорд. Второй вариант, вы можете сыграть переборчик. Перебор у нас будет так. 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 3. Давай еще раз медленнее. 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 3. То есть... Еще раз, чуть быстрее. Его мы с вами будем играть один раз на каждый аккорд, кроме аккорда АМ и ДМ. То есть будет выглядеть следующим образом.
тебя со словами. I spill the bitter love I've said. We all miss a delusion game. Small town boy at a big arcade. I go to the other losing game. Вот. Вы понимаете, да, с кем сегодня связались по-английски. А можете пойти третьим вариантом, как бы сыграть упрощенный арпеджи, по-другому перебор. Играем на аккордик фа и аккорд АМ четвертую и вторую струну, типа та-да-та-да-та-да-та-дам. А вот на аккорд G играем третью и первую струну, та-да-та-да-та-да-та-дам. Смотрите, где что как играть, сколько количество раз. На аккорд фа и G этот рисунок мы играем по 4 раза. То есть смотрите, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре. А на аккорд АМ мы играем 8 раз аж подряд, но при этом лучше посчитать 4 по 2. Типа 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Давай покажу полностью. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. То же самое с аккордом ДМ будет, то есть 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Давай полностью с переходом все соединим. Опа, это был у нас с вами переход. Ну, кто не хочет играть, доигрывать на аккорде, может там сыграть удар вниз. То есть, опять же, варианты аж несколько, аж 3 варианта. Выбирайте, что вам удобно. Разбор на укулеле. Далее мы играем припев. Вот в припеве опять связка аккордов там поменялась. Бой будет следующий. Вниз, вниз, вверх, вниз, вверх. Давай еще раз. Вниз, вниз, вверх, вниз, вверх. Вниз, вниз, вверх, вниз, вверх. Ага. Его играем один раз на один аккорд. А на аккорд фа его будем играть 2 раза. Получается. Давайте теперь сыграем переход и припев. I spent all the love I've said. We've all listened in losing game. Small town boy in a big arcade. I go to the losing game. И пошел припев. Сбор на укулеле. Дальше у нас с вами идет второй куплетик. Куплетик играем то же самое. Один удар вниз на один аккорд. Единственное, там уже не будет перехода. То есть мы сразу играем второй куплет и припев. Припев идентичненький. Поэтому давай сходу с лету сейчас все это сыграем. Half of many pennies learned, giving cost up deep take learned. I'm sitting there for big gum. Still carry it, carry it, carry it. И пошел припев. Код у нас состоит с таким небольшим переходом. И опять повторяем припев. Единственное, на этот раз мы первые 3 строчки в припеве будем играть один удар вниз на один аккорд. А затем снова играем наш любимый бой. Пятерка вниз, вниз, вверх, вниз, вверх. Давай сейчас сразу соединим сходу с лету, и ты все поймешь. I don't need you, game, game over. Get me his roller coaster. Я стараюсь как могу. Пошел припев. All I know, loving you
если ты не понял, как играть в какой-то момент, или у тебя возникли вопросики, то есть тайм-код, обязательно его посмотри, пролистни, еще раз пересмотри, и у тебя все получится. Ну а если был тебе полезен этот разбор, то обязательно поставь свой лайк. Не забудь написать в комментариях, какую следующую песню и мелодию мне разобрать. Возможно, в следующем разборе мы будем учить именно твою хотелку, кто знает. Если ты хочешь, чтобы я увидела и заметила твои укулельные старания, то все очень просто. Выкладываешь любую песню и мелодию из моих разборов к себе в инстаграмчик. И обязательно отметь мой профиль Даша Кирпич, чтобы я тебя увидела и заметила. Также в моем инстаграме каждый вторник в 6 часов вечера по МСК проходят прямые эфиры, на которых я учу вас чему-то новому. Какую-то мы темку с вами проходим, общаемся, и я дарю там вам подарки, поэтому обязательно приходи. Ну а те, кто хочет поддержать все мои труды и старания в финансовом плане, вы можете купить мой сборничек, или открыть с наклейками, или занять на Донатальерс, или подписаться на Бусти, вот как делают все эти ребята. Спасибо им огромное за это, взамен получают клевые ништяки, весь раздаточный материал и... мое признание. Но меня по-прежнему зовут Дарья. Скоро увидимся. Пока. Loving you is a losing game.